Как предотвратить питомник кашель? Питомник кашель является респираторным заболеванием, иначе известный как инфекционный трахеобронхит собачьей. Это вызвано как вирусных и бактериальных заболеваний, наиболее распространенных причин, являющихся бактерией Bordetella bronchii и собачий вирус парагриппа. По сути, это инфекция трахеи и голосовой ящик подобно человеческому бронхита. Болезнь очень заразна, но есть шаги, которые вы, как владелец собаки, может предпринять, чтобы предотвратить вашу собаку от сходящей с ним. Подобно тому, как человека простуда может быть вызвана многими различными вирусами, сам питомник кашель может иметь несколько причин. Одним из наиболее распространенных преступников является бактерия под названием Bordetella bronchii, поэтому питомник кашель часто называют Bordetella. Большинство собак, которые становятся зараженными Bordetella, заражены вирусом одновременно. Эти вирусы, которые, как известно, делают собаки более предрасположены к заболеванию Bordetella инфекции, включают собачий аденовирус, вирус собачьей чумки, собачий вирус герпеса, вирус парагриппа и собачий реовирус. Собаке поймать питомник кашель, когда они вдыхают бактерии или вирусные частицы в их дыхательные пути. Этот тракт обычно выровнен с покрытием из слизи, удерживающей инфекционных частиц, но существует целый ряд факторов, которые могут ослабить эту защиту и делают собаки склонны к конуру инфекции от кашля, что приводит к воспалению гортани, голосовой ящик и трахея. Эти факторы включают в себя воздействие людно- или плохо вентилируемых условиях, например, встречаются во многих питомниках и приютах. Холодные температуры. Воздействие пыли или сигаретного дыма. Травел-индуцированный стресс. Симптомы питомника кашель. Классический симптом питомник кашель является стойким, сильный кашель. Это часто звучит как гусь гудком. Это отличается от кашля, как звук, издаваемый некоторых собак, особенно маленьких, который называется обратным чиханием. Обратный чихает может быть нормальным в некоторых собак и пород, и обычно только указывает на наличие после носового капельницу или легкое раздражение в горле. Некоторые собаки с питомник кашель может показать другие симптомы заболевания, в том числе чихание, насморк или выделениями из глаз. Если ваша собака имеет питомник кашель, он, вероятно, не потеряет свой аппетит или имеет сниженный уровень энергии. Лечение и предупреждение питомник кашель. Питомник кашель является заразной. Если вы думаете, что ваша собака может иметь состояние, вы должны держать его подальше от других животных и обратитесь к ветеринару. Предотвращение питомник кашель. Получите вашу собаку вакцинируют. Основной способ предотвратить питомник кашель, чтобы держать вашу собаку вакцинируют. Вакцина ядро также включает в себя вакцинацию против распространенных вирусов, которые способствуют развитию питомника кашель. Существует также вакцина эффективна против Bordetella bronchii, которые также могут вызвать питомник кашель. Ваш ветеринар даст вам знать, какие прививки являются более важными для вашей собаки, чтобы получить вакцинации вашей собаки обновляется. Просто делать прививку один раз не является эффективным навсегда. Вы должны получить вашу собаку бустер ее вакцинации на регулярной основе. В общем, первый бустер дается после того, как 1 год, а затем последующие бустеры даются каждые 3 года. Новые штаммы питомник кашель происходят регулярно. Получение вакцинации вашей собаки обновления может увеличить вероятность того, что будут защищены ваша собака. Из-за многих причин кашля конуры, вакцинация не гарантирует 100%, что ваша собака не получит болезнь. Тем не менее, это уменьшит шансы значительно. Держите невакцинированных собак подальше от других собак. Собаки и щенки, которые подвергаются воздействию большого количества других собак, имеют повышенный риск этого заболевания. Этот контакт может происходить в собачьих парках, парикмахеров, классы щенков, классов послушания и посадки в питомниках. Хранение щенков изолировано от других собак, за исключением однопометников и матери, пока они не могут сделать прививку, является хорошей идеей.
Щенки обычно не получить прививку от причин кашля конуры, пока они не около 4 месяцев. Тем не менее, некоторые из интраназальных капель можно давать щенкам, как молодые, как трехнедельного возраста. Не позволяйте вашей собаке пить из коммунальных блюд воды. Когда собаке пить из общей чаши, капли из секрета носа и рта инфицированного собаки могут загрязнять воду и чашу с бардатила. Когда неинфицированных и невакцинированных собак плещется вода, она может заключить контракт бактерии SID с кашлем конуры. Чтобы избежать этого, совершенно не разделяют воду или пищу в миске и мыть их часто в горячей мыльной воде. То же самое относится к игрушкам, что собаки могут делиться в то время, как они играют. Выявление и лечение питомник кашель. Ищите симптомы кашля питомника. Наиболее заметным признаком собаки с питомник кашель является постоянный кашель. Собака будет постоянно кашлять с характерным густ-сигналить звук. Много раз это единственный знак в собаке, с ней появляется здоровым иначе. Тем не менее, этот кашель сохраняется в течение многих недель, а некоторые собаки также будут показывать другие признаки, такие как заглатывание или кашель белой пенистой мокроту, лихорадка, выделение из носа, слезящиеся глаза, снижение аппетита. Следите за симптомами еще более тяжелой инфекции. Иногда конура-кашель может сделать собаку восприимчивой к развитию пневмонии. Это сделает опыт собаки более серьезные симптомы, в том числе вялость, затруднение дыхания и даже в некоторых случаях смерть. Держите собаку с возможной инфекцией от других собак. Важно, чтобы ограничить риск распространения заболевания, даже если вы не уверены, если ваша собака на самом деле имеет его. Это ответственная вещь, чтобы сделать. Держите вашу собаку подальше от парков собак или объектов, которые заботятся о собаках, таких как собачки День заботы интернатов, пока ваш ветеринар не испарится здоровье вашей собаки. Возьмите фекалии вашей собаки. Вероятно, вы должны сделать это, заражен ли ваша собака или нет, но зараженные фекалии вызвать опасность для здоровья неинфицированных собаки, имеющая контакт с инфицированными фекалиями, является одним из способов, что инфекция может распространиться. Следуйте предложения ветеринара для лечения и ухода. Питомник кашель, как правило, будет работать свой курс от 1 до 3 недель, без необходимого лечения. Тем не менее, некоторые владельцы раздражают постоянным кашлем, поэтому препараты для подавления кашля и уменьшить трахеи воспаления может быть дано через рецепт от ветеринара. В более тяжелых случаях антибиотики, которые эффективны против бардетила, могут быть заполнены. Собака, которая активно кашляет, не должны делать какие-либо тяжелые упражнения, такие как бег, так как это приведет к обострению кашель. Продукты питания и потребление воды следует контролировать и поощрять, чтобы убедиться, что собака продолжает есть и пить. Ошейники, используемые во время поводок ходьбы, может давить на трахею собаки, вызывает сильное раздражение. Использование обвязку вместо поможет предотвратить это.